Да? Нас, лет 20 да. назад, Очень годом. давно, да. И нас связывает еще древняя дружба, потому что здесь много друзей еще из Краматорска и Вадик Набоков, который в магазине Фу, он из Краматорска, И сейчас я даже ему, когда ехал сюда, я говорю, Вадик, поехали с нами. Он так, нет, это еще холодно, когда будет теплее признаки, какие кроматорчане оказываются, mm. да? Вы вот приезжаете, со старыми масоками да? Вам запомнился тогда договор, а как чем запомнился? Все боятся от Карматорского, что такое с крематорием связано Давно, другом. Да так... глупость. Ну, я считаю, что вообще, когда у тебя много друзей в каком-то городе, он самый прекрасный на свете. Если у тебя нету там друзей, ну, тогда грустно, каким бы он красивым не был. Вот, она а связывала еще группа пандемии. Моторская, которая здесь была. И мы приезжали на гастроли, и мы вот здесь же, по-моему, выступали, и мы же с ними встречались, и они показывали нам свои какие-то номера, мы свои, и вот с этой началось. Часть... Санжа, да, по-моему, да, это самое было, да? да, да, Не, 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 живу, не, ну, не, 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 да. Не Миллианских, из ну, но они были бесподобные. Самарский. Да? Самарский, да, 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 Самарский, да. да. Вот, они были да. Поменялся город вот за это время, что-то отметили для себя. Вы знаете, или я, или... я вам по секрету скажу просто. У нас вчера, я, когда мне сказали ну, первого выступишь кроматорский, я сказал, да, но я не думал, что 28 дней в феврале. Я думал, что это еще 29 30 да. И мы вчера отыграли спектакль, потом ночью сели в микроавтобус и поехали. И вот мы всю ночь ехали, это часу дня мы еще ехали. Вот, по, потому что мы по навигатору ехали, а потом навигатор сказал, что осталось 19 километров, только надо по проселочной дороге, по Марусь, грунтовке Марыся не было, да? Не было но навигатор сказал, мы приехали по этой грунтовке и вот до 4 часов дня мы еще стояли в поле, завязшие вот так вот по уши, сейчас поехали на машину вытаскивать водителя, постановщика сцены, потому что мы даже сыну, я скамейку здесь взял, у нас весь реквизит в автобусе mm -hmm. вот поехала машина его вытягивать оттуда, и поэтому я, я не могу сказать, как мне к что вот, вот меня привезли, я быстро сказал, это сюда повесьте, это сюда повесьте, все. И все. это называется с корабля на бал, да? Только где уж тут корабль, где Нет, было, я это? даже придумал по-новому, из грязи в князь. А откуда вы ехали? Где вы были последний концерт? Где был? В Одессе. В Одессе ну, мы да? отыграли концерт в Одессе, и mm -hmm. в час ночи мы выехали. Я думаю, вы, там... вы на туре где-то здесь это самое mm -hmm. где -то... Ря рядышком. Ну вот отсюда простор. начнется мы третье вот, а возможное в там Комсомольске, по-моему, и в Кировограде четвертом. По, mm -hmm. по поводу спектакля. Кто автор? Роб Беккер. А, это не... Ну, просто когда смотришь, такое впечатление, что это история всей из вашей жизни. Вы так Мне дали полную свободу. Я когда, ну, наконец узнал, что на Украине есть права на этот спектакль, я подружился быстро с продюсером. Я сказал, что я давно мечтаю. Ну, 7 лет у меня эта мечта была. Я даже, ну, я вот где-то прочитал выражение, что Мечта забывается ровно в тот момент, когда ты перестаешь мечтать. Вот как только я уже забыл про это, вдруг а, оказывается, что есть права, и мне дают возможность, э, как бы говорят, ну давай, пробуй, ну если хочешь, пробуй. Я говорю, хорошо, но мне дают три текста, а есть два человека, которые на Украине играют этот спектакль, это Дима Суржиков, актер театра кино в Киеве, и я в Одессе. Вот мне дают текст Димы Суржикова, дают оригинальный текст, еще я видел этот спектакль в исполнении литовца Козлаускас, литовец, по-моему. Вот, э, как бы я беру его текст, я совмещаю все три текста, потом не мне разрешают, говорят, ты можешь ну, адаптировать под наш юмор, потому что я вижу, что там очень много вещей, которые, ну, они понятны европейцам, но нас не трогают абсолютно mm -hmm. нисколько. Или там у них игры, они, у них были другие в детстве, они фильмы смотрели совершенно другие, взаимоотношения тоже очень многие вещи непонятны, но есть очень очень много вещей, которые, но ну, как бы параллельно, но знакомы каждому из нас. Вот. Не разрешили от себя туда добавить, разрешили поменять сцены местами. И когда это уже все. Плюс к этому они еще выясняли, э, сколько лет я женат, угу. выясняли, был ли я замечен где-нибудь в ночных клубах в таком в порочном победении. Вот. Плюс к этому мне потом продюсер сказал, когда э, я уже все собрал и отрепетировал, он говорит, надо текст отправить теперь им, чтобы они утвердили. Я говорю, ты что, вдруг они не утвердят, а я уже все срепетировал, я уже в тексте. Он говорит, так положено. Я говорю, пошли им оригинальные тексты, они все равно русские не понимают. Он Вы говорит, са сами, в, сами, в основном добавляли то, что Но наш -то зритель вещи, понимает? Да, или команды? -то, то ну, я конкретно брал. Ну, никакого автора не привлекали, то есть ваши импровизации, да, идут вот здесь в ну, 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 это в основном то пьеса авторская, просто какие-то вещи, ну, очень и маленькие штришки, да? которые я добавил от себя. Взяли собирательные образы, или все-таки есть привязка к жене и к тем ситуациям, которые складывались у вас, они такие типичные? Они больших... типичные для большинства, мне очень много людей приходили и говорили, знаешь, такое чувство, что ты у нас на кухне сидел. Они знакомы всем, просто мы к этому настолько привыкаем, мы даже не обращаем на это внимания. Ну, когда я, к примеру, мы едем с женой со спектакля, я останавливаюсь возле магазина, она говорит, я на секунду куплю хлеба, и все. 45 минут. Mm -hmm. Мы к этому настолько привыкли. Ну, ну, вот оно так. Или я заканчиваю спектакль у нас в театре, выхожу на улицу, уже все мы собрали реквизит, я выхожу на улицу, и вдруг переходит дорогу пара, девушка идет впереди, где-то на метр, и парень отстает. И видно, что он наказанный, она его ругает. И она говорит, вот, ты тоже должен взять на себя какие-то обязанности по дому, почему я должна одна. Я думаю, господи, ведь она же говорит словами, вот я только что это со сыном говорил. Вот, потому что ну, здесь оно как бы всем, всем... Правильнее назвать это как моноспектакль, да, или театр одного актера у вас, да? Это, вот, ну, в стен, стен, ну, шоу, ну как бы это театр одного актера, но с другой стороны, я думаю, что здесь все собрано. Ну, вот это насколько и, они просто. как бы и психотерапии какой-то, ну одновременно сеанс, потому что правда, вот автор этой пьесы, он врач, как называется, психоаналитик. Вот и через него прошло очень много семейных пар, которые ну как бы дали толчок ему для того, чтобы написать эту книгу. Сколько эмоций вы тратите для того, чтобы удерживать такую большую аудиторию? Вот вы один на сцене и вам нужно все время в ритме юмора держать, так чтобы люди смеялись, не унывали. Вот у вас сегодня все это получилось. Насколько это непросто, и как вы настраиваетесь наверное, Если на Здесь какой-то психометр у меня внутри, там какой-то энергометр. Просто, наверное, я просто по природе сам позитивный человек. Мне хочется, чтобы весь мир был таким. Вот я к миру так и отношусь, как хотел бы, чтобы он ко мне относился. Поэтому я думаю, что ну, для меня это несложно. Хотя вот тоже, когда продюсер, вот я играл премьеру этого спектакля, ко мне подошел продюсер и говорит, знаешь, получилось странно. Я говорю, почему странно? А ты что, не верил, что получится? Он говорит, ты знаешь, по всему миру вот этот спектакль, он идет в 45 странах мира, на 40 языках, по-моему. Вот. И он говорит, по всему миру актеры на эту роль отбирались по принципу мачо. Ну, настоящий вот мужчина такой ну, сильный, мощный, а ты слишком мягкий, слишком добрый. И мы не верили, что у тебя получится. Но получился совершенно другой спектакль, которого нигде нет. Ну, как бы это ну, не похоже ни на что. Вы как человек, который больше к комическому миру относитесь, какие комедии любите смотреть вообще? Последние комедии, которые вы посмотрели, Я которые посмотрел вы отметили? Я посмотрел сейчас очень две хорошие работы, просто гениальные. Это ну какой-то, наверное, вот когда вот такие сложности, проблемы э, как бы в стране, проблемы у, у всех людей. И вдруг такой всплеск искусства происходит необыкновенный. Просто в Одессе вот меня пригласили на две премьеры. А, а, а первое я посмотрел Поезд Одесса Одесса-мама». это джентльмен шоу, они написали пьесу, она называется Поезд Одесса Мама, там в главной роли Олег Филимонов. И они пригласили Руслану Бысенку играть. И Витя Андриенко из долгоносиков там тоже играет. И Яша Гоп, который лычит, э, в семейной парочке, в джентльменах там Сима и Яша просто настолько трогательно, настолько душевно, насколько описанка Руслана Руси, я просто я в восторге от нее, как она тонко сыграла украинскую такую женщину, и настолько Филимонов какого-то еврейского 50-летнего ребенка, который в первый раз без мамы сел в поезд и не знает, как себя вести. Вот. У меня было ощущение, что у них такая пара получилась. Когда-то фильм был «Сеньор Робинзон», просто гениальный там итальянский комик играл, просто чудо. И вдруг ну, Филимонов совершенно другими красками заиграл. и Я в таком восторге от этой пьесы, от работы вообще. Вот. Очень хороший спектакль в украинском театре «Шинкарка» у нас поставили. Просто, ну, просто даже нет слов. У меня была одна неделя, когда я практически я каждый день ходил в театр. Либо на свою пьесу, либо на премьеру очередного. Как, ну, меня приглашали друзья, мне неудобно отказать. Я думаю, я в театр как на работу ухожу. Мне хочется уже один вечер просто поселить у телевизора. Вас поддерживать какой-то контакт до сих пор? У нас И же свой вообще... театр. Нет, у нас свой театр – это, это одна из работа. пьес, которая вот очередная. А вообще у нас, я считаю, что наш театр – это уникальный нам подарили когда-то 11 лет или 12 назад дом клоунов, это бывший кинотеатр дружба, и мы его отреставрировали, и кресла, и свет, и звук поставили, и сделали театр Дом Клоунов. И театр уникален тем, что он сродни театру Шекспира или Мольера, потому что у нас идут только авторские пьесы. Ну, там 5 моих пьес идет, плюс вечер поэзии еще, мы вот этот дикарь еще. Вот сейчас мы сыграли к примеру спектакля Одесский подкидыш, но буквально в ноябре мы сыграли, а автор... Великолепный простой Георгий Голубенко. Он был на премьере, и ровно через месяц, 1 декабря, он ушел. Четвертого вот. у нас спектакль, он первого. Вот, это, конечно, большая потеря как бы для искусства и вообще для литературы, потому что впервые появился как бы у нас человек со стороны, нормальный драматург, я имею в виду в хорошем смысле. Вот, с хорошей драматургией, сейчас полные аншлаги, все спектакли практически собирают полные аншлаги, но все остальные, они пьеса авторские, их можно увидеть только у нас в театре, больше нигде. Ну, как бы, если нужно чайку, там, Чехова, балет «Лебединое озеро», можно приехать в любой город и в любом театре это увидеть, то то, что мы играем, это только у нас. Телепроектов никаких, вы раньше не сходили с экрана телевизора, а сейчас телепроекты есть Есть очень много идей, ну как бы маски шоу уже мы больше 90 серий отсняли, и поэтому ну как бы мы уже, нам самим не интересно, мы уже начали придумывать какие-то новые, и смотрим, что мы повторяем себя. Потом особенно радует, когда смотришь телевизор и видишь, что комики современные начинают вот это отсюда у тебя украли а это отсюда. Вот. Ну как бы это уже реализованный проект. Если очень много сценариев написанных для художественных фильмов но сейчас как бы не финансирование кого из современных комиков выделяете из ну и пусть и даже и comedy club вот, кто вам нравится например Ти, из квнщиков нет почему те... я, я очень люблю 95 квартал я считаю mm -hmm. что они талантливейшие люди они заняли свою нишу которую никто вот в политике никто так не шутил как бы и мы всегда считали что это ежесекундно ты пошутил завтра уже этого политика никто не вспомнит а они как-то так вот научились научились очень талантливо вот из современных я считаю что сейчас уральские пельмени очень смешные, но ну, просто их я с таким восторгом смотрю, потому что ну какие-то вот они свежие, они еще не ну, как бы, там, жизнь удалась и упал в тарелку с салатом, но у них еще не удалось, и они еще стремятся к чему-то. Ну, очень много друзей моих, которых я люблю, и которые действительно талантливы. Это тот же Витя Андреенко, например, и, там, Сивоку обожаю, просто мы с ним дружим очень много лет. Я даже, ну, я могу кого-то не перечислить, но те же Кровики, они очень смешные. А в кино вас, как считаете, могут еще пригласить на какую-нибудь роль, например? Ну, я сейчас, вот, ну, в прошлом году я очень много снимался, я снимался в последней электричке, потом еще жребий. У вас бы на Дон Кихота можно было пригласить. На муж-пятер. На Василия Дали. Так я периодически как бы мысли появляются. Я бы с удовольствием в Голливуде снялся еще но там обо мне никто ничего не знает. Ну, еще такой вопрос. Была видна, да, у вас четкая работа в плане юмора, рассмешили, но еще было заметно, как вы ну, лихо так, вот Соскопили. именно работа мимо. Да, работа мимо. Как это, вот, к этому вы пришли? С телевизором? Нет, мы же начинали как мимо, понимаете, мы очень долго молчали, и поэтому нас потом очень долго еще кусали за то, что морты пооткрывали, и мы говорили, что сколько ж можно молчать. Вот. Но дело в другом. Да. Пантонима это школа, ей должен обладать любой артист, как бы, ну, прежде. Ну, как бы это ступень, ты на нее поднимаешься, дальше как бы тебе или надо развиваться дальше, и, или, ну, все тогда, но ну, это твой уровень. Вот, мы хотели развиваться дальше, мы поэтому, будучи еще мимо, мы поехали, поступили в Государственный институт театрального искусства, тогда был Гитис Лунчарского с Деливым вдвоем мы закончили факультет режиссуры эстрады и массовых зрелищ и актеры кичевого жанра у нас великолепный педагог был это Андрей Николаевич Николаев, профессор Это клоун Андрюша, он, кстати, был учителем малой Пугачевой. Вот. И как бы он дал нам крылья, ну позвол... ну как бы не то, что позволил, он так, ну вот мы от... отыграли на экзаменах какую-то роль, да определенную мимо. А на следующий экзамен он говорит, все, Саша Буйнов с нами учился в одной группе. Вот, на следующий экзамен он говорит, а что ты это уже умеешь, я, я тебя этому не научу. Ты теперь будешь типа конференсье. И на следующем экзамене мы конференсье, на следующем экзамене мы оперные исполнители, а переточные исполнители, драматические актеры. И он заставлял всех менять, как бы, или там Буйнов, он говорил, что ты, ты привык к этому. Вы не плачьте, тетя, дядя, оставь, это на сцене, это у тебя уже никто не заберет, это ты умеешь. Вот. И вот он дал какой-то толчок, он снял какой-то э, комплекс, вот, и мы так начали и, и импровизировать, и мы начали развиваться в разные стороны, и поэтому даже вот то, что мы очень долгое время, мы больше уже 30 лет скажем, вместе все, 31 уже в этом году будет, вот но а, ну, как бы а нормальный коллектив, он существует где-то ну, порядка там 3-7 лет максимум. Он и выполнил какую-то миссию, и потом люди разбегаются. А мы успели наследить, мы так здесь запанули. Мы вот чисто, да, как говорят украинцы, что мы съем, Мы понадкусывали mm -hmm. все. Мы кино понадкусывали, мы понадкусывали вот шоу, мы понадкусывали театр, потому что опять же вот 9 пьес мы играем, они все разноплановые абсолютно. Есть там пьеса «Ночная симфония», это комедия абсурда вот и есть наоборот против. атака серьезная, клоунов. Очень смешная, да. Есть вот такой спектакль, есть этот одесский это под кидышом а другой. Это клоун, mm -hmm. клоун полунин, да выдающийся, который был вашим учителем. Что вы вынесли из? Мы из сейчас даже периодически России? работаем с ноу шоу Со славой вот сейчас данную ну, минуту, сейчас Делиев в Италии, он работает время в, в сноу-шоу. Ну, как бы он поехал туда, снова mm -hmm. позвал, он поехал, вот работает Рим. И потом воз вернется, а в Одессу будет а Будем работать дальше. Ваши газеты выйдут в преддверии 8 марта. Вот вы, как ценитель и знаток психологии мужчин и женщин, что можете пожелать нашим женщинам тогда, когда очень сложно беречь этот огонь в наших условиях, этот Я хочу просто очаг, да. вот как сказать ну, очень хорошая фраза. Мне так нравится, что женщина, она должна быть любимой, счастливой и желанной. И больше она никому ничего не должна. И, и, и еще я хочу секрет мужчинам открыть. Есть три слова, которые ласкают слух любой женщины. Это «люблю», «куплю» и «поедем». Вот. И я желаю женщинам, чтобы они были любимы, чтобы мы покупали и они ездили.